Вы смотрите новости в прямом эфире. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. И вот главные темы к этому часу. Главам районов поручено активнее привлекать на работу с лесными пожарами местное население. Какие населенные пункты на особом контроле? В Хангаласском районе в летнем лагере у 2 детей выявили коронавирус, сейчас заболевшие под наблюдением врачей. В СВФУ участвовали победители и призеров игр «Манчары». Кто из команды головного вуза региона выступил ярче всех? В Якутии продолжает действовать 251 лесной пожар, при этом тушат 75 возгораний в 17 районах республики. Айсен Николаев сегодня провел очередное селекторное совещание с главами районов и городов. Борьбу с огнем ведут 2100 человек и более 260 технических средств. Прямой угрозы населенным пунктам нет, однако главам районов поручено активнее подключать к тушению добровольцев из местного населения, координировать их действия по выявлению и локализации очагов. На особом контроле находятся лесные пожары на территории 5 населенных пунктов, в 3 наслегах Горного Улуса, в селе Сюльдюкар Мирнинского района и в селе Кемпиндяй Сунтарского Улуса. В зону задымления попадают 26 населенных пунктов. С начала пожароопасного периода в Нюрбинском районе зафиксирован 61 лесной пожар. В настоящее время действуют 4 возгорания на общей площади 17 тысяч гектаров. На тушение пожара в Мальжигарском наслеге заняты 28 человек. Работает вертолет с водосливным устройством. В Нюрбачанском наслеге проводится тушение покромки силами 8 сотрудников Нюрбинской авиалесоохраны. Ожидается локализация. Накануне в Нюрбинский район вертолетом переброшены 12 человек со средствами пожаротушения. В данный момент пока населенным пунктам пожар не угрожает. А также мы занимаемся переброской людей с кромки на кромки, где в основном горит кромка. Пора работы ведется. Сейчас в данный момент сегодня должен вылететь, тоже перебрасывать людей. В Якутии возникают вопросы, связанные с сенокосом. В Усть-Алданском районе работали сегодня зампред правительства региона Михаил Никифоров, а также работники Министерства сельского хозяйства. Посетили деревни, поговорили с местными жителями. В этом году выдалось засушливое лето, поэтому план по сенокосу, возможно, выполнят лишь наполовину. Остро обсуждался вопрос, завозить ли сено из соседнего Улуса. Как вариант рассмотрена возможность доставки сена из Амурской области. Самые главные постановочные вопросы, конечно, были в части оказания помощи по мобильным бригадам и возмещению затрат на транспортные перевозки извне улусов. Конечно же, правительство примет все эти меры. Мы по мобильным бригадам сегодня готовы оказать содействие, финансирование в этом направлении. Мы, в принципе, с учетом всех поступивших заявок со стороны муниципальных образований, будем оказывать содействие, направим деньги в муниципальное образование. Что касается возмещения затрат на перевозку кормов из других муниципальных образований, то с учетом окончания кормозаготовительной кампании, с учетом всех тех объемов, мы прогнозируем его возмещение в следующем году, в финансовом году. Профориентационную сессию для учащихся старших классов провели в Якутске. Мероприятие, организованное Центром развития «Интегра» и пространством развития «Точка кипения», прошло в онлайн и офлайн форматах. Сессия состояла из трех этапов. Интерактивная часть, дискуссионный блок с представителями организаций, связанных с образованием, а также мастер-классы от профориентологов. Целью сессии стала не только помощь в выборе учебного заведения, но и информирование абитуриентов по поступлению. Помимо этого, проведены тестирования детей по математике и русскому языку. Ребенок при выборе профессии должен ответить на 4 главных вопроса. Это что я умею, что я люблю делать, что нужно людям и за что будут мне платить деньги. Таким образом, ребенок составляет все свои умения, все свои сильные стороны, все свои хобби, привычки, умения, все, абсолютно все. И потом сопоставляет их с тем, что нужно миру. Вот тогда уже у ребенка может сложиться мнение о том, в каком университете он может получить данную специализацию, вообще какие специализации подходят ему при такой вот проработке.
Сейчас кипит обстановки. Еще 102 человека заразились коронавирусом в Якутии, сообщает оперштаб. Из них 53 в Якутске. В Алданском районе 7 случаев, в Мирнинском и Емиконском по 5, в Нерюнгринском и Усть-Алданском по 4, в Булунском, Вилюйском и Оленёкском по 3 заражения. Еще 1-2 человека заболели в 10 районах региона. Почти 3000 исследований на ковид провели лаборатории республики за сутки. На сегодняшнюю дату использовано уже 91% общего объема вакцины, которая поступила в республику. И буквально в начале недели мы подали заявку в Российскую Федерацию, Министерство здравоохранения для приоритетного распределения для нашей республики вакцин. Порядка 100 тысяч доз ожидаем в ближайшее время. Значит, первая поставка, которая по нашей заявке будет, это 2400 доз, предварительно в понедельник. В Хангаласском районе в летнем лагере у 2 детей выявили ковид. Коронавирус обнаружили во время работы второй смены лагеря «Усадьба Булус». Она стартовала 9 июля и должна была продлиться до 29 числа. У детей появились симптомы, затем взяты анализы, которые подтвердили заражение. Каким образом вирус проник в лагерь, пока неизвестно. Весь персонал прошел процедуру вакцинации. Дети при заезде сдавали ПЦР-тесты. Сейчас заболевшие дети находятся под наблюдением врачей. С 15 июня у нас летний стационарный лагерь «Усадьба Булус» открыл первый сезон. В нем сейчас у нас воспитывается 100 детей из Хангаласского улуса, из города Якутска, Намского, Мейно-Хангаласского, Верхоянского, Момского, Амгинского, и даже один ребенок у нас прилетел даже из Москвы. Сейчас данный лагерь у нас работает в закрытом режиме, то есть никто не выходит и никто не заходит. Меры по коронавирусному системе у нас, конечно, все соблюдается. У каждого ребенка у нас ежедневно выдаются маски, респираторы, все дезинфицируется. Медикаменты доставляют в село Толон Ленского района Якутии, где наблюдается сложная эпидобстановка. Как сообщил глава Толонского наследия Алексей Коронилов, о первых заболевших в селе стало известно месяц назад. С того момента оперативный штаб предпринимал все меры по недопущению дальнейшего распространения ковид. Тяжелых больных госпитализировали в Ленскую ЦРБ, в Мирнинские и Якутские ковидные госпитали, в том числе санрейсами. Всего было госпитализировано 13 человек, 5 из них скончались. Еще 11 проходили лечение амбулаторно у себя дома. Сейчас в Толоне продолжает действовать режим ограничений на передвижение. К другим темам. Более 90 тысяч личинок пеледи выпущено в Вилюйское водохранилище. По реке Вилюй они достигнут Лены и восполнят рыбную популяцию. Работы по зарыблению выполнены при содействии компании «Газпром нефть Заполярье», для которой восстановление водных биоресурсов является важной частью экологической политики. Молоть вырастили на Чернышевском рыбоводном заводе в Мирнинском районе. Личинки водохранилища доставили в специальных контейнерах с обогащенной кислородом водой, где создавала оптимальные условия для транспортировки рыбы. Экспозиция «Алекма. Через прошлое в будущее» открылась сегодня в музее Ярославского в Якутске. Это выставочный проект, посвященный столетию якутской автономии. Выставка знакомит с историей становления и развития Алекминского района. Представлены экспонаты начала XVI века, фотографии, отражающие историю и быт жителей края, а также личные вещи и трофеи участников Великой Отечественной войны. Вот в чем сейчас будет открытие, что есть и татарская культура, уникальными вещами, уникальнейшими вещами, да, ну, я еще не говорю про русскую, якутскую и эвенкийскую. Поэтому я думаю, что приглашая вот наших якутян сюда, и, ну, те, кто гости Якутска, они смогут не только посмотреть вот вообще уникальные вещи, да. В ботаническом саду мирнинцы смогли снять напряжение, вооружившись кистями и красками. Что такое арт-терапия? На мастер-классе побывали наши коллеги и выяснили, как рисование влияет на человеческий организм. Великий живописец Поль Гоген создавал шедевры, находясь в райских условиях островов Тихого океана. Небезызвестный Пабло Пикассо вдохновлялся пейзажами Франции. А вот мирницы решили творить на территории ботанического сада. Условия, правда, не столь шикарные, как у гениальных художников. Все-таки в воздухе чувствуется запах гари из-за пожаров в Якутии. Но людей это не останавливает. На мастер-классе практически нет свободных мест.
Еще бы, брать с собой ничего не нужно. Все инструменты получили на месте, а мероприятие 18+. Обнаженных натурщиков не видно. Неужели для детей краски пожалели? Да нет, говорят организаторы, коронавирус. Ну, будем спокойны за здоровье малышни, а вот здоровье взрослых, психологическое, как раз поправит рисование. Мы можем так, а вы себе... А вот и дождь. Будем считать, это брызги от моря, которое как раз предложили нарисовать горожанам. Ведь его так не хватает на севере. Тем более в подобном пейзаже преобладает синий и голубой. Первый, по мнению психологов, усмиряет аппетит, подавляет тревогу, улучшает концентрацию внимания. Второй помогает избавиться от проблем со сном и убирает зажимы. Арт-терапию придумал художник Адриан Хилл. В 1938 году он лечился в санатории от туберкулеза и заметил, как улучшается самочувствие во время рисования. Уже в следующем году в этом же учреждении Хилл лечил искусством раненых солдат. В наше время арт-терапию проводят для подростков, для больных онкологией, для людей, пытавшихся совершить суицид. Противопоказаний нет. Рисование – это непосредственно правополушарие, да, головного мозга начинает активно работать. И техника, в которой мы будем сегодня рисовать, она будет больше правополушарная техника. Там, где мы отключаем критика, перфекциониста, даем свободу своему творчеству. Краски – это как витаминки для мозга. Витаминизироваться в свободный вечер решила и Ольга Мыреева. Преподаватель английского, постоянный посетитель творческих мастер-классов. Уже несколько лет увлекается шитьем. Мне кажется, рисование это успокаивает, как у японцев. Вот есть же сад. А рисование, мне кажется, сейчас как бы насыщает нас позитивными эмоциями. Несмотря на дождь, нам радостно. Вот видите, вокруг никто не грустит. Домой, в общем, ушли не только радостные, но и с лично написанной картиной. Вот такая она, арт-терапия. Кристина Каширина, Кирилл Шолохов, телеканал «Алмазный край». И о спорте в СВФУ участвовали победители и призеров Игорь Манчары. В 21-й спартакиаде по национальным видам команда высшего учебного заведения приняла участие в 9 видах и завоевала 11 медалей. По итогам жеребьевки сборная СВФУ попала в первую группу, где соревновалась с командами Якутска, центральных и западных районов республики. Одним из триумфаторов Якутской олимпиады стала студентка первого курса мединститута Фаина Дмитриева. Она выполнила норматив мастера спорта России по масс-рестлингу, уверенно завоевала золотую медаль. Тем временем уже с начала учебного года спортсмены СВФУ приступят к подготовке к 8-м спортивным играм народов республики. Ну, в целом сборная нашего университета выступила достаточно достойно, хорошо. У нас есть и победители, и призер Игорь Манчары. Даже мы, представитель нашей команды, поставила рекорд Игорь Манчара. Я считаю это действительно очень хорошим результатом. Благодарю руководство университета за комфортные условия. Игорь Манчара останется для нас незабываемой страницей в жизни каждого из нас. Отдельная благодарность тренеру Захаровой Яне Юрьевне за то, что она воспитала нас и тренировала. Мы продолжаем следить за развитием событий. Оставайтесь с нами.